Закончили очередной ремонт. Это трехкомнатная квартира, общей площадью 89 квадратных метров. И свой обзор мы начинаем, как всегда, с коридора. В конце видео расскажу о стоимости всех работ и материалов. В коридоре мы входную дверь, как всегда, обрамили доборами и наличниками от межкомнатной двери. Обратите внимание, как это смотрится красиво и гармонично. Напольный плинтус у нас во всей квартире как раз тоже от межкомнатных дверей. На стенах у нас антивандальные обои под покраску. Всегда их рекомендую. Люстра, натяжные потолки. В коридоре у нас также такая есть гардеробная из необычных дверей и мебель. Обратите внимание, здесь установили мебельщики данную систему хранения для вещей. Далее у нас здесь еще будет устанавливаться мебель для верхней одежды. Здесь мы теперь переходим в комнату. Здесь у нас комната детская. Заехали, заказчики, установлена вся мебель. Здесь у нас сделан вот такой встроенный шкаф-купе. Обратите внимание, что сделан короб из гипсокартона на потолке, как вы можете видеть, примыкание. И этот короб практически не видно. Продолжение, как будто это стена. Всегда рекомендуем такие вот короба делать. Вы можете обратить внимание, что потолок примыкает к этому коробу. Можно всегда снять потолок, и также можно снять, разобрать шкаф, не затрагивая натяжной потолок. То есть одному другому не мешает. Строился вот такой шкаф-купе. Обратите внимание, что примыкания все ровные, то есть стены всегда все выровнены. Здесь мы заменили полностью радиаторы. Вот такие дизайнерские радиаторы у нас. Здесь свет включения-выключения балкона. На балконе у нас полностью декоративный камень уложен. На полу везде кварцевинил, что в комнате, что в коридоре. Здесь на данной стене мы установили подоконники, отделали декоративным камнем. Эти три стены у нас не трогались, они от застройщика. Балкон, нам также можно с балкона выйти в другую комнату. Довольно большая лоджия, длинная. Проходной выключатель также на балконе. Двери Profil Doors белые. В коридоре и в гостиной уложен керамогранит, везде с теплым полом, все сделано единым контуром. Здесь у нас вторая детская, на полу у нас кварцвинил. Здесь вот такие у нас флизелиновые обои без покраски, это чисто флизелин. Напольные плинтуса, натяжной потолок, люстры и встроенные светильники. Мебель также уже установлена, и из этой комнаты также можно выйти на этот же балкон. Тут стоит вот такой дизайнерский радиатор, поставили, потому что обычно радиатор мешал бы шкафу. Теперь мы с вами перемещаемся в другие помещения. В коридоре у нас, обратите внимание, что сделана световая линия здесь на потолке, одно из самых лучших решений для коридора. И здесь у нас первый санузел, это ванная. Установлена такая большая угловая акриловая ванна, обратите внимание. Здесь уложена такая дизайнерская плитка, это керамика. Здесь у нас зеркало непосредственно с подсветкой установлена, столешница, стиральная машинка и раковина. На заказ делалось вот эти все ящики под раковину и под столешницу. Тоже одно из самых лучших решений, потому что места для хранения довольно много. Здесь у нас с вами второй санузел теперь. В данном санузле тоже есть у нас встроенный шкаф, обратите внимание, вот так он выглядит. И здесь у нас еще есть люк скрытого монтажа, за которым у нас сделана вся сантехническая непосредственно разводка. Инсталляция, натяжной потолок и непосредственно у нас двери на полу керамогранит с теплым полом. Обратите внимание, что двери все сделаны одинаковые во всей квартире. Иногда меня спрашивают, как лучше делать разные двери или одинаковые. Посмотрите, когда двери все одинаковые, они все хорошо сочетаются. И здесь у нас еще с вами сделана третья спальня. В спальне уже повешены, как вы видите, шторы, сделана ниша для штор, установлена кровать, прикроватные тумбы и также встроенный шкаф-купе у нас здесь имеется. Над прикроватными тумбами, как всегда, всем рекомендуем, это розетки. Обратите внимание, что они точно вышли над предкроватными тумбами. Здесь у нас непосредственно включает один светильник, выключатель. Здесь будет висеть еще телевизор. И здесь сделано выше для того, чтобы, обратите внимание, здесь не прикроватная тумба, а здесь столик макияжный. Здесь поэтому сделано розетки, выключатель выше. Непосредственно этот выключатель отвечает за данный светильник. Также была переделана вся система отопления у нас с вами в данной квартире, двухконтурный котел. Перемещаемся теперь в кухню-гостиную. При входе у нас обрамлено доборами и наличниками портал. Обратите внимание, нет межкомнатной двери. На полу у нас керамогранит единым контуром. На стенах антивандальные обои под покраску. Установлена уже кухня. На фартуке у нас керамогранит. В
Включается подсветка фар только при помощи сенсорного выключателя. Также установлена уже вся духовка, вся мебель. Сделан также короб для внимания над кухней. Здесь такие необычные у нас окна в пол. И вот уже у нас живут заказчики, уже заехали. Здравствуйте, подскажите, Здравствуйте. Как вам вообще живется в квартире? Отлично нам вот живется. В преддверии Нового года вы как раз только сюда заехали. Расскажите немножко о том, как был проделан ремонт, много ли времени приходилось уделять. Ой, честно сказать, времени мне не так было много уходилось уделять, потому что Александр, будем говорить, очень грамотно, четко все подсказывал, любые мои вопросы, любые пожелания, все было сделано. Уделяла я не так уж много времени, осталось только выбрать мебель. Ремонт довольна? Да, ремонтом довольны, будем говорить, наша маленькая квартира по сравнению с этой вообще огромная, новая, современная, и мы тут принимаем уже гостей, подруг, вот, и готовы встречать Новый год. Вот так, друзья, в преддверии Нового года люди живут уже в хорошем своем ремонте, который мы делали по дизайн-проекту. В гостиной зоне у нас установлены декоративные рейки, обратите внимание, на них установлен вот так повешен телевизор. Телевизор специально сделали с кронштейном, который можно регулировать и поворачивать. Это очень удобно. Если вам нужно, например, тут с дивана повернули телевизор, смотрите оттуда. Декоративные рейки, стоимость данных рейк в Леруа недорогая, за одну рейку там в районе 300 рублей, поэтому очень хорошее решение, всегда используйте в своих ремонтах, обратите внимание, декоративно, это смотрится классно и премиально. Также здесь есть, обратите внимание, парящие потолки, везде сделаны по периметру. Здесь у нас в пол идут практически все окна, и вот сделан такой парящий потолок, посмотрите, как это смотрится классно, премиально. И если мы включаем вот так вечернюю чисто подсветку, оставляем этот один натяжной потолок, то парящий потолок, то тогда это вот такая вот у нас вечерняя подсветка, не напрягающая. Друзья, такой получился ремонт. Напоминаю, площадь квартиры 89 квадратов, стоимость всех работ в данной квартире 2,7 миллиона рублей. Стоимость черновых материалов у нас обошлась по данной квартире 800 тысяч рублей. Стоимость чистовых материалов 1,5 миллиона рублей. Если вам нужен такой же ремонт, то вы знаете, к кому обращаться. До новых встреч!